Ребята, сегодня расскажу про камин. Во-первых, заметьте, это евро-розетка. Мне специально ее сделали. Я попросила на производстве, чтобы мне сделали не китайскую, а евро-вилку. И здесь можно управлять и с камином, и через пульт. Пульт такой вот хорошего качества. И я нажимаю. Ой. Добро пожаловать в зону комфорта. Русифицировали мне его. Здесь есть 6 стилей высоты камина. И, точнее, высоты огня. И еще 6 стилей. Также есть еще возможность включить аудио дрова. К сожалению, нету цвета других цветов, но мне кажется, это не нужно. Можно высоту регулировать. 6, как я уже сказала, стилей высоты и еще разные варианты подсветок. У меня здесь не очень хорошо он работает, потому что здесь прям у меня холодный воздух, он мне немножко все сдвигается. Но когда он будет дальше стоять, все будет нормально. Вот. То есть все отлично работает. Осталось только его внедрить в тумбочку. Здесь вот видите подсветка такая, но она ее совсем не видно. У меня тут уже заканчивается вода. Это пар, как вы видите. Еще увлажнение такое. Короче, камин очень рекомендую. Выглядит очень натуралистично.